Моя лацівка зараз відпочиває на СТО, тож я вирішила попросити своїх любих джедаїв машину на день. Що ж вони мені її надали разом із одним сюрпризом? Вони вимкнули АБС. Шкода, що дізналася я про це вже під час руху. До таких сюрпризів я була явно не готова, тому що ця мадам абсолютно повністю відмовилася мене слухатися. Тож зараз ми їдемо на трек до Сергія Лекінчука для того, щоб з'ясувати, як краще гальмувати з АБС, без АБС, і коли один і другий метод більш ефективний. Антиблокувальна система автомобіля скорочено АБС допомагає сповільнити рух транспортного засобу, зберігаючи його керованість. АБС не дозволяє колесам заблокуватися, імітуючи часте натискання на педаль гальм. Для більшості автолюбителів це пристрій, що стрекотить під капотом та б'є по педалі. Слушай, ну у меня вот проблема. Мои дорогие любимые ребята под шаманили отключили в машине АБС. И в самую сложную ситуацию чуть ли меня не отправили. Ну, завещание ты успела написать хотя бы? Не успела, вот видишь, поэтому решила сегодня приехать к тебе и посоветоваться, чтобы объяснить и нашим зрителям, и самой научиться прежде всего, как правильно тормозить с АБС, без АБС, насколько эффективнее один и другой способ торможения. Поехали? Да. Своему стыду будь я чуть повнимательнее, то То, что у меня не работает АБС, я бы заметила еще до того, как попала вот в эту неприятную ситуацию, потому что вот слева горит я вижу часа, горит значок да. АБС. Но уже раз так получилось, давай тогда поговорим о том, действительно, как машина себя ведет без АБС при торможении. Начнем мы с покрытия под именем снеголед. Давай сразу вот такое самое опасное явление вот, на автомобилях без АБС. Это когда юзом несет машину, и мы крутим руль, и при этом ничего не происходит. Что нужно понимать, когда мы вообще говорим просто даже о торможении? А реально машина стоит на четырех ладошках. Да. Вот пятно контакта колеса с дорогой не больше ладошки. Вот. И когда ты нажимаешь на педаль тормоза то происходит под действием силы инерции перераспределение массы автомобиля. Такой небольшой клевочек, при этом задние колеса очень сильно разгружаются и не настолько эффективно тормозят, как передние. На автомобиле без АБС Блокировка управляемых колес приводит к тому, что мы не можем объехать препятствия. Да. То есть мы сейчас будем тормозить. Скорость где-то приблизительно 40-30 км в час. Любая, да. Вот сейчас нажимаешь и крутишь рулем вправо, все. влево, да. И, и что еще и происходит все. на машине оборудованная БС? Мы вынимаем предохранитель. Очень часто встречается так, что задний контур срабатывает раньше переднего. И надо быть готовым к тому, что если хоть ты малейшее делаешь поворот рулевого колеса, происходит сразу же снос задней оси. Итак, мы сейчас э, попробуем затормозить э, на машине без АБС. Да, просто разгонись. Да. Где-то 40-50 километров в час. Нажимаем на педаль тормоза, блокируем колеса и смотрим на эффект. Да, видишь, как несет машину. Да. Ты ничего не делал, да. а у нас уже произошло смещение задней. Да, задания. я просто нажала на тормоз. Да. Видишь, задний контур срабатывает раньше, и мы получаем да. сразу эффект юза заноса. Так, сейчас мы разгоняемся до скорости 50 километров. Все, это мы в коробке. Да, да. Но, видишь, у нас опять никакого ступенчатого торможения, я просто ступа. Тупо... Да тормозила. Ты один раз нажала и уже потом уже не отпускала. Вопрос в психологии, видишь? То наскільки тяжело убрати ногу з педалі тормоза. Без АБС автомобіль легким натисканням на педаль гальм перетворюється на некеровані санчата. Заблоковані колеса втрачають керованість, і навіть енергійне кермування ні до чого не приведе. Щоб такого не сталося, натискати на педаль гальм треба ритмічно і до початку блокування коліс. Пойдемо, посмотрим, що там мої мальчики, так. як вони його відключали. А тепер, полагодивши антиблокувальну систему, спробуємо зробити ті ж самі маневри та порівняємо різницю. Сейчас uh, я розганяю за 50 км в час, нажимаю на кнопочку тормоза підельку тормоза і <laughs> чувствую кафе. Я становлюсь до стіни. Но если не до этой стены, то, по крайней мере, чуточку-чуточку совсем. Ну, давай. Для женщины навыки не главное. И главное, чтобы она была права. <сёк> Тормози, крути. Крути. О, видишь как? Я это да. с тем учетом, что я даже вообще ну, тупо держала ногу на педали тормоза без вариантов. Да, <сёк> это лишний раз подчеркиваю то, что, видишь, с АБС машина очень эффективно обижает препятствия. Хорошо, твоя рекомендация как инструктора, который выпускает на улице обычных девушек и мужчин, которые ну, в среднем водят машину там, не так, что прям АС, но нормально ездить все-таки лучше с АБС или без. Я двумя руками за АБС, даже ну сколько есть две двумя руками за АБС, потому что человека заставить убрать ногу с педали тормоза в экстремальной ситуации очень тяжело. То есть для этого надо иметь хорошую психологическую подготовку. Мы же уже обсудили, да, то есть если человек тупо нажимает на педаль тормоза, то машина не меняет направление движения. Вот, и объехать препятствия практически невозможно. АБС або те, що стрикотить під капотом та б'є по педалі, дійсно допомагає та робить їзду безпечнішою. Тільки слід пам'ятати, якщо десь більше, то в іншому місці неодмінно менше. Так за керованість під час гальмування доведеться заплатити збільшенням гальмівного шляху. Це треба враховувати і відповідно обирати стиль керування. Самий головний випад, який я зробив сьогодні, це які б навики ви жінці не давали. Вот. Ей самое главное, чтобы она оставалась права. Да ладно. Махлевала полным ходом. Я хоть махлевала, просто да. безопасно все было. Лично я для себя сделала выводы такие, что в машине, в которой отключена система АБС, тормозной путь. Хоть и короче, но зато машина абсолютно неуправляема. Хоть крути, хоть вправо, хоть лево. Бесполезно. Но, в отличие от машины с АБС, хоть тормозной путь и чуть-чуть длиннее, но зато мы можем объехать это препятствие, потому что машина остается управляемая на машине без АБС с заблокированными управляемыми колесами. Психологически забрать ногу с педали тормоза, когда есть реальное препятствие, очень тяжело. Mm -hmm. Поэтому здесь огромный вопрос играет психология и навыки, которыми обладает водитель. Спасибо тебе, Сереж, за сегодняшний урок. Увидимся через недельку. Если вы не профессиональный гонщик, вы не на треті и тянуете життя, ни в коем случае не вимикайте АБС.